Ну вот наш камин. Вот я включаю красную кнопку. Вот он пульт. Я нажимаю красную. Все понятно, горит. Вот он меняет цвет пламени. Вот. Это все понятно. Это подсветка. Тоже вроде бы все понятно. Вот. Это пощелкивание, звук. Тоже с этим все понятно. Вот. Ну вот с обогревом непонятно. Включили. Исчезла. Включили. Высокая. Начала работать. Да, у нас нагрелся элемент обогревательный. Вот так вот он выключается, тухнет. После этого попытка включить. Выключился. Еще попытка включить. Выключается. Думаю, что секрет в этой кнопке, но не совсем понимаю, как ею пользоваться. Вот это тут, где нарисован таймер. Вот я его пытаюсь включить. Не включается. Включил. Нажал на эту кнопку, не успел. Не получается уже. Вот такая вот ситуация.